Выявить молодые таланты, расширить сферу употребления государственного языка, повысить интерес молодежи к художественной литературе – главная цель этого конкурса. Проходит областной тур в районах области уже не первый год, и это, по словам организаторов, дает свои плоды. Такие конкурсы теперь ежегодно проходят в районах области. Первый конкурс мы проводили в районе имени Габита Мусрепова, затем в Козлжарском. На этот раз конкурсантов встречает Мамлюцкий район. Такие мероприятия помогают повысить культурное наследие и обменяться опытом. Конкурс часов имени Уралхана Бакея собрал 14 самых сильных участников из районов и Петропавловска. Сегодня им предстоит прочитать наизусть отрывок из прозы, драматический монолог и стихотворение. Немаловажным здесь является сценическая подача и артистичность.

Я подготовила прозу «Апамнен астаунда» и монолог из драмы «Таскан», а также прочту стихотворение Мухагали Катаева, которое он посвятил фаризе. Хотелось бы, конечно, занять первое место и представить нашу область на республиканских чтениях. Итоги конкурса таковы. Третье место занял участник из района Габита Мусрепова Булат Совет. Второе место занял Суинды Каскер из областного центра. Первое место у конкурсантки из Петропавловска Миргуля Бельмажиновой, которая теперь и представит наш регион на республиканских чтениях, которые состоятся в сентябре этого года. Екатерина Белоусова, Самат Сапаралы, Юрий Скаков, Акпарат.